Восьмой корпус, 6-я секция. Мы осматриваем сейчас однушку, ну или евро-двушку. В общем, с чего начать? Двери установлены, деревянные, даже замок уже есть. Вот это, конечно, огонь. Тут даже не знаю вообще, что за решение такое. И зачем решили сюда воткнуть их, ну ладно. Далее. Окна. Кабель-канал, в принципе, уже везде проложен. Остальное по желанию. Санузел. Никаких запахов, выделений. Вообще ничего нету. Дренажная труба, электрика уже, земля подведена. Самое интересное, уже даже щиток поставили. Что это для автомата? Не знаю, что это есть. Но как бы да, щиток для автоматов стоит. Установлена перегородка. Фирма Краус. Посмотрим сейчас на как вообще. О, кстати, довольно-таки плотненько. Тут расстояние для запенивания, но в принципе, я думаю, можно в случае чего демонтировать без особых проблем. На кухне тоже уже есть разводка под электричество. Единственное, почему-то я не вижу здесь вывода под канализацию, под ГВС, ХВС. Не, ну может быть да, но надо будет уточнить. Ну, в принципе, в целом как бы так.